Земля – это один из главных экономических ресурсов. Когда у человека есть земля, то человек может что-то придумать. Он может заниматься сельским хозяйством, он может дом себе построить, он может создать какое-то небольшое предприятие, может, объединившись с кем-то, создать большое предприятие. Россия самая большая по площади страна мира. В то же самое время, к сожалению, получить землю у нас в стране очень сложно. Очень много бюрократических барьеров, препонов, а земля, она в конечном счете принадлежит народу, принадлежит людям, которые в стране живут. Поэтому вот этот вот бюрократический барьер между людьми и землей, между гражданами и землей, честно говоря, он всегда меня напрягал. Я, работая помощником президента Российской Федерации, участвовал в разработке целого ряда предложений, связанных с либерализацией оборота земли в стране. Эти предложения поддержаны Владимиром Владимировичем Путиным. И сегодня, скажем так, подготовлен уже в стадии принятия целый пакет законодательных актов, которые упрощают оборот земли вообще, потому что, мне кажется, это очень важно. В то же самое время Дальний Восток – это совсем особая территория. К ней подходить с стандартных позиций и сохранять все законы действующими так же, как они действуют на всей территории Российской Федерации, не совсем правильно. Ну, просто потому, что страна развивалась от центра, потому что всю инфраструктуру, прежде всего, устроили в центральной части России. До Дальнего Востока она большей частью не дотянулась. Плотность по инфраструктуре на Дальнем Востоке отличается там, от 5 до 10 раз меньше, чем в центральной части Российской Федерации. И если мы хотим, чтобы люди здесь хорошо жили, если мы хотим, чтобы сюда вкладывали деньги, строили новые предприятия, мы должны создавать особые условия. Вот шаг с выделением земли, предложение, это один из шагов, очевидно, один из, не единственный. Одним этим ничего не решишь, но один из шагов, направленный на то, чтобы повысить конкурентную привлекательность Дальнего Востока, чтобы сюда хотелось приехать, чтобы здесь хотелось жить, здесь хотелось работать. Вот, собственно, такая идея. Юрий Петрович, хотелось бы спросить, вот обдумывая вашу идею, да, о бесплатном выделении земли дальневосточникам, вспоминали ли вы опыт Петра Аркадьевича Столыпина? Да? И вот если мы вспомним ту реформу, которую провел он, ведь помимо земли он тем, кто хотел переселиться, предлагал очень много еще чего, да, то есть там были льготы по налогам, да, были как бы льготы по воинской обязанности. А что вы предлагаете, кроме земли еще? Вы знаете, говорят, дорогу осилит идущий. Дополнить сегодня выделение земельных участков выделением каких-то средств на развитие бизнеса, на строительство, в сегодняшних бюджетных условиях достаточно будет сложно. Поэтому я пока просто такой задачи не ставил. В то же самое время, с точки зрения экономических льгот, эти экономические льготы есть, они предоставлены законом о территориях опережающего развития, и мы, уверяю вас, будем пользоваться оболочкой закона о территориях опережающего развития очень активно. Если вы заметили, вот закон только принят, а мы уже приняли решение о создании 3 территорий опережающего развития. Почему это стало возможным? Обычно, вы знаете, пауза там с полгода, год. Почему это стало возможным? Это потому что никто не ждал, когда будет принят закон, работа велась параллельно. То есть параллельно работали над законом, и вот здесь по всей территории Дальнего Востока ездили, встречались, смотрели площадки, выбирали лучшие, разговаривали с инвесторами, с руководителями субъектов. Поэтому налоговые льготы в рамках закона о территориях опережающего развития будем расширять и будем предоставлять возможность пользоваться ими людям. Ну и там некоторые все-таки бюджетные средства на развитие инфраструктуры в оболочке этого закона тоже есть. Поэтому вот так как раньше выделение на приобретение домашнего скота, постройку жилья,
наверное, так сейчас не получится, но мы постараемся подобрать комплекс инструментов, который вместе с выделением земли будет делать Дальний Восток более привлекательным.